Друзья, всем привет! Вот такое у нас утрица 4 января, мороз минус 12, и мы едем за корюшкой на Белое море ловить огурчиков. Попытаюсь снять видео, как я ловлю. Привязал на поводке на коротком нимфу, вот, и внизу малек маленький такой на крючке, тоже вам покажу. Ну, все, что получится, как обычно, покажу вам все на видео. Кому надо будет пошаговое видео по созданию этого малька, есть у меня на канале, которая игла малек на корешка, а это просто на крючке. Вот решил сегодня его испытать. Так что сейчас напарник подъедет, мы на снегоход пересядем и поедем уже ловить корешку. Погнали! Вот корешок. Сейчас ловлю на сахалинскую блесенку. Вот такая вот блесенка от мистера Мусорок. Без посадки, просто мистер зеленый. Я вот уже поднакидал чуть. Воды еще много, еще вода бывает. Начинает потихоньку корюх у нас появляться. Небольшой корешочек. О, тоже вот такая блесенка от группы Мусорок. Пока свои не ставил тестить. Пока на такую блесенку. О, тут хороший корешок. Добротный. Нормально, огурчики. Народу-то нет, у нас тут всего-то раз, два, три, 4 человека все. 3 снегохода. Опа. Чик. Вот сегодня нажарим-то. Корешки нажарим сегодня. Вкусно будет. Свеженькой. Сын, младший сын вообще ее лопает только давай. Старший не так. Вот младший, да. Младший мне лопает его и... Вот еще один. Чик-чик. Ух ты. Еще на поддержку. Что, тебя клюет? Поклевывает. Огурцы. Ух ты, блин. Развивал клевку.
корюфам. Колобаха. Как у нас называют их пенсионеры. Такая. Большенький. Клевает. Друзья, смотрите, какие огурчики карельские наши. Редкие попадаются, большие такие. Так, среднячок. Все, прокатился в итоге. Троих достал с этой луночки. Не хотится лунки. Цепляется. О, ну тут крыху не лежал. Опа. Ух, зацепились. Резинка слетела. Что поддех. Порвался. Сход, сход, сход. Опять залет. Чё? Клевает.
Мелочи много. А? Да, разные. И мелкий, и большой. Зеленки насадить. Тыстерочек. Пум-пум-пум-пум. Из-под льда чисто. Много мелочи. Ничего, у меня зато сынок любит мелкого корюха. Красиво щелкает. Оба. Сейчас домой скоро наехать, уже стемнеет. Мелочь подошла. Мелочи много. Ну да, повернула. Повернула воду. И прибыль пошла. Мелочи много, мелочи. Где крупняк-то? О, это уже покрупнее. Немножко перешел. Покрупнее корешок. Не стал я, друзья, проводить тест. Сейчас я рыбачу на сахалинские блесна и тыстерному 40. То, что, как видите, просто никакого паруса не надо, обычный тыстер. Такая вот. На нее только ловлю. Другой раз поеду. В следующий раз уже конкретно иглы потестить. И этот. Нимфы потестить тоже. Уже люди разъезжаются по домам потихоньку. Время темнеть начинает. До дома еще ехать. Минут 50, наверное. Побольше, не спеша. На озеро поеду. Съезжу на работу, приеду. На озеро хочу съездить. Как раз вот именно тесты провести нимф на озере по окунях. Навязал там кое-каких интересных нимф. Попробовать съездить. Морозы вроде на спад пойдут. Не такие большие морозы будут. Накатить. Прокатился, чуть одни деталочки. Больше кидали.
Лежни, значит, идти. Прокатился он уже туда, наверное. К снегоходам ходить обратно. Ушел. Убежал. Ну, в принципе, неплохо поймал. Не знаю, сколько штук. Чистить буду, посчитаю и под видео уже там выложу количество штук поймал. Ну так, по весу килограмма 4 где-то. Даже вон ноги были небольшие. Так, да, корюха он зачетная. Есть корюха зачетная, хорошая. Сам поймал, сам почистил, пожарил. Всем, друзья, приятного аппетита!